следующее стихотворение называется «Дачный сезон». Каждый год при светлом мае мы гадаем, что нам взять. Улетаем, улетаем мы на дачу обетовать. Зря там время не теряем, с ранним солнышком встаем. Отдыхаем, отдыхаем, только очень устаем. Нам, богатым урожаем, воздается за труды. Мы клубнику собираем, к небесам задрав зады. Только силы нагуляем, нас зовет обратный путь. Уезжаем, уезжаем мы в Москву подковы гнуть. Откуда появились подковы? Я отвечаю последнюю. Ну, мое стихотворение тоже посвящено дачной теме. Называется «Китайский штрих», поймете. И у нас такое бывает половодье на даче. Так что это отсюда все. Еще вчера торчал из старых вод чеснок зеленый, колкой щетиной. Как будто бы китайский рисовод подштриховал российскую картину. Но день-другой и отступил потоп. И грядок очертания стали четче. На клумбе, что вчера была пустой, пробились красноватые росточки. С линцой, приставшей по зиме борясь, берусь за вилы, грабли и лопаты. По поговорке, если сеять в грязь, то в зиму вступишь истинно богатым. Потороплюсь, пока весны пора, пока зерно принять готовы гряды. Я как земля ждала тебя вчера, ты не пришел, а нынче и не надо. И так я тоже из дачной жизни. Внуки до смерти устали от стрельбы и от погони, загляделись, отдыхая, насидели наш огонь. Мифы, сказки и сказания, я вижу для них слова, и от детского доверия. Фламандо, мифы, сказки и поверья, я вижу для них слова, и от детского доверия. Саламандра пошла, закружилась, заплясала, оживила наш костер, разноцветием полыхала, как российский триколор. То краснела, то белела, то скрывалась до поры, то былая голубела от березовой коры. Ночь права свои ступала, желтым месяцем на спор, обещала покрывала нам набросить на костер. Но манежка догорает. Ну, ребята, в дом скорее. Вы смотрите, замирает саламандра меж углей. Может, ночью будут сниться вам другие чудеса, как из пепла. Феникс-птица с криком смыла в небеса. Ну, ответы тоже, конечно, будут касаться костра, и тоже дачно. Называется «Локальные страсти». Под вечер, умаяв работу и тело, но выпростав душу из бредней ночных, сижу у костра на границе надела. 6 соток в болотистой буйной черне. По берегу тальник пушистой каймой, без умолку в нем соловьи и мне, певец, пусть невзрачный, но неугомонный, романс споет о любви и весне. Цвет неба пророчит на завтра ненастье. Но тело согрело тепло костерка, а душу певец, обещающий счастье и не на мгновение, а на века. А мне увязать бы ближайшие планы с небесной конторой по части погод. Оранжево, многоязыкое пламя костра отражается в темени вод. Подальше от берега лодочкой месяц, он там до рассвета на рейде застыл. Второй соловейка откликнулся песней, да песни такой неземной красоты, вокальные страсти в традициях мая. Кто лучше решать соловьихи, не мне? Чуть слышно трещит костерок, догорая, и плещется сонно рыбешка в жирне. Следующее стихотворение я попросил прочитать Людмилу Александровну. У меня как-то лучше.
синхронный получается с визуальным рядом, который отображается. Дайте нам, пожалуйста, руку. Владимир Ярцев, «Ночное». За вологой кони фыркали, в серой дымке дальний лес, метеоры спички чиркали в пустоте ночных небес. Месяц к берегу причалился, из воды подняв рога, отдыхать туман отправился в левитановы стога. Вдоль реки тропа росистая, дали грустные пусты, воды вечные и чистые, смотрят темные кусты. Здесь пара стихов вызвана упоминанием Левитана в этом стихотворении, и у меня рыбья появляется в стихотворении. Теряет прочность, называется «Домик на закате». Теряет прочность лед пруда. На берег противоположный, где тайник сплелся навсегда с ветвями свергой придорожной, не перебраться напрямки. Петлет приходится по краю, впечатываю снег шаги, ботинки настом обдираю, следы от талых вод черны, и черен к марту снег от грязи. Отсюда, с этой стороны, в лучах закатных дом прекрасен. На крыше рыхловатый снег, уже подтаявший куличик. Вокруг узор сосулек, дань весне. Вокруг окон резной наличник. Там, за стеклом, от глаз сокрыт мирок уютной жизни дачно. Зима вот так же до поры надежно клумбы, грядки прячет под ворохом своих перин. Вокруг дома маленькие елки застыли стайкой балерин в нарядных платьицах из шелка. Зеленой гаммой колких веток по надоевшей белизне, как приглашение весне, и вслед за ней, конечно, лету. А тут еще закат слегка добавил розового цвета на снег, на дом, на облака. Эх, жалко, Рериха тут нету. Мне б кисть самой нарисовать картину «Домик на закате». Но красок нет, одни слова. На это чудо их не хватит. Это очень коротенькое маленькое стихотворение, заключающее как-то. Белые овечки, кудрявые овечки, пушистые овечки, 2, 3, 4, 5. Но не хочу я спать. Они все разбегаются, мне снова начинают. Придется долго маяться, ягняток собирать. Вот серые овечки, безрогие овечки, усталые овечки, 185. Их всех не сосчитать. Ночь тянется и вяжется, дорвется. Вот беда. И страшно, вдруг окажется, заснул я навсегда. Вот черные овечки, как угольки из печки, глаза горят, как свечки, сбиваются в стада. Но вот, бегут сюда. Пускать их в сон не хочется. Но как мне их прогнать? Они к руками носятся и прыгают в кровать. Вы, белые овечки, и серые овечки, и черные овечки, не надо так топтать. Уже пора вставать. С утра помятый сонный вид, в висках стучит, спина болит. Показалось, померещилось, снова крылья ветру встречному. Растеряла, что ли, женщина мудрость, бабья, вековечная. Вдосталь бедами не кормят, обещаниями лучшего, не сыта еще укорами, наговорами колючими. Ница счастья запоздала. А всего-то слово
нежная, да за плечико усталая, поддержал попутчик вежливый. Вино в бокалах, зрелый вишни цвет, конечно, полумрак, в нем взгляды ярче. В глазах давно уже вопросов нет, одни ответы. Распахнулся ларчик, в котором прятался до срока джин моих желаний. Не пои, не стой, пьяна и так. Из тела, из души все облачения фиговой листвою слетели под ноги. А он вина опять в бокал упрямо наливает. В луне смешливо плещется луна, и медленно желание остывает. Все, наверное, хорошо помнят фотографию Эйнштейна с языком высунутым. Все в мире относительно, он прав, язык язвительно показывая миру. Ковер из шелка лучше шелка трав, когда октябрь за окнами квартиры. В сезон несносной летней духоты шелк простынеет у спального дивана, легко, уверен, применяешь ты на пляже захудалого нирвана. А будучи не молод, просто горд, когда оценит выправку, осанку, которой щеголяешь до сих пор, торгующая творком пейзанка. Все относительно, а потому и мной отыскана для счастья причина. Сегодня влезла 58-й, 60-й Сонечек вручил, но этим я подружку огорчила. Ну, надо иронизировать, конечно, не только над другими, но и над собой. Может быть, зима настала, спать хочу, но что такое? И отказывать мне стало голова и все другое. Я от лет своих не пухну, пью немного, ем пристойно, а вчера пошел на кухню, а зачем пошел, не помню. Жизнь прожил, и сон приснился, что читаю, забываю, к милой женщине явился, а зачем пришел, не знаю. Утром встал и убедился, жизнь опять идет по кругу. Может, снова я влюбился, но с какого перепугу? Такого же плана стихотворение. Называется «Адью, Виктория». Виктория недалеко от нас, магазин такой. Ну, он не только около нас, еще во многих местах. Денек для прогулок негодный, и небо пугает свинцом, а ветер сегодня холодный, и все почему-то в лицо. Вам трудно, конечно, представить, стихи на ходу я творю, меня к теплой стенке поставить, о прошлом заговорю. Всему-то я был очевидец, со временем рысью бежал, как трепетный охалтихинец, я ноздри бодрясь раздувал. Подружкам рассказывал были, огонь раздувался, возгорался и газ. Тогда еще прелести были у девушек не на показ. И сладостные Виктории шагали над ногой от бедра. Теперь это все в истории, пропало в далеком вчера. Осталось одно в моей власти, себя на ногах я держу. Когда-то дрожал я от страсти, от холода нынче дрожу. Изысканный и благородный, ну очень себя я люблю. А все-таки ветер холодный и гонит, простите, соплю.